Добрый день, уважаемые клиенты. К вашему вниманию краткий видеообзор тягача Scania R440 2012 года выпуска, пригнанного из Франции. Указанный тягач отвечает экологической норме Евро-5. Топливная система XPI без добавления Нет. На передней носи установлена резина размерно 315 на 80. Вы можете убедиться в достаточном количестве глубины протектора. Два пака. Полностью 700 литров. Общая сложность цитона 400. Сзади резина точно так же. 315-80. Mm -hmm. Тоже еще более mm -hmm. чем в хорошем состоянии. Теперь мы переместились с вами в кабину Scania R440 пробег 526 641 километр ну, хорошая комплектация из холодильник климат-контроль точно так же как у всех подобных тягачей управления бортовым компьютером на руле круиз-контроль очень хорошая приятная опция как бонус стояночный кондиционер вот мы сейчас даже им пользуемся а теперь тестовый запуск опа мы запустили двигатель. Двигатель работает ровно, приятно. Чувствуется, что машина находится в очень хорошем состоянии. Приобрести указанный автомобиль, а также ознакомиться с складом БУ техники, на котором сейчас находится порядка 40 единиц различных спецификаций, вы можете на, нашем, на нашей площадке по продаже был бы у техники, которая находится на 50 километре трассы Киев Житомир. Для наших клиентов доступен индивидуальный подбор техники, финансирование от компании «Искание Кредит Украина как в евро, так и в гривне, контракты на обслуживание, обучение для водителей. Приезжайте к нам в гости, будем рады вас видеть.